забыл написать и не... уехал. 17 сентября, день моих именин. Я всегда любила этот день и всегда ожидала от него чего-то счастливо-чудесного. К обеду в случае моих именин муж обещал привести немногих и только самых близких знакомых. Хорошо бы что именины совпали с дачным временем. В городе пришлось бы тратиться на большой парадный обед, пожалуй, даже на бал, а здесь, на даче, можно было обойтись с самыми небольшими расходами. Все камни с точностью перенесены сюда со старого серебряного браслета, и вы можете быть уверены, что до вас никто еще этого браслета не надевал. Вы можете сейчас же выбросить эту смешную игрушку и не подарить кому-нибудь. Но я буду счастлив и тем, что к ней прикасались ваши руки. Я умоляю вас не на меня. Я очень стыжусь мысленно краснею за свою дерзость семь лет тому назад, когда я осменивался писать вам глупые и дикие песни и даже ожидать ответа. Теперь во мне осталось только благоговение, вечное преклонение и рабская преданность. Я мысленно кланяюсь до земли, мебелью, на которой вы сидите, Аркету, по которому вы ходите, деревьям, которые вы длинным ходом трогаете, прислуги, с которыми вы говорите. Анна с гусаром, Муж показывал своей сестре и дедушке домашний юмористический альбом с собственными рисунками. Гости постепенно от карт перешли к альбому. Все смеялись. На смену истории о девице Нины и любовных похождениях храброго генерала вдруг перешли к новой повести княгиня Вера и влюбленный телеграфист. Я попросила мужа, не надо, милый, пожалуйста, не продолжай. Но гости, гости кричали, продолжайте, князь, продолжайте. И князь продолжал. Господа, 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 кто хочет чаю, кто хочет чаю, окончательно прервала я мужа. Я еще раз подумала, как хорошо, что мне не сразу не показала ему браслет и письмо. Он бы высмеял при гостях этого несчастного гейша меня вместе с ним.